Мама сейчас придет. Да? Мама сейчас придет. Ты иди катайся. Да, мама, они тут играют, что, какие. Потом зайдете. Смотри, дядя Андрей там. Будь здорова. Иди, сейчас мальчики освободятся, и ты сядешь, хорошо? Давай, иди садись. Ксюша, иди садись сюда. Мальчик, пускай она качается. Ксюша, давай. Ксюша, ножки поставь на это. Ножки сюда поставь. Ножки.